Пусть пугает грозный ветер, начинается гроза. Несмотря на все запреты, поднимаем паруса. Что нам шепчет это море и куда оно зовет нас? Положишься на компас и убив в тот же час. Всем известный ведь угрозы океанов и морей. Проведет нас сквозь преграды капитан Джек Воробей. И пускай наш путь опасен, мы достигнем своей цели. У судьбы на прицеле, так вперед экипаж пробивает мандраж. И пусти на абордаж и быстрей. Нас не догонишь, не остановишь. Ты либо с нами, либо за борт. Все наверх, поднять якорь и полный вперед. Каждый день мы готовы бить новый рекорд. Пусть подводит удача, жесток мир вокруг. Для пирата страшней Дэвид Джонс рундук. Вверх, вверх, поднять все флаги. Вверх, вверх, чтобы все знали. Вверх, вверх, на сундук мертвеца. Вверх, вверх и до конца. Только вперед, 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 за горизонт. Пусть пугает грозный ветер, начинается гроза. Несмотря на все запреты, поднимаем паруса. Что нам шепчет это море и куда оно зовет нас? Положишься на компас и убив в тот же час. Мы сильны единым духом, нам преграды нипочем. Мы не верим чужим слухам, мы их сами создаем. По морям и океанам прямиком до Атлантиды. Мы плывем под эгидой, так вперед экипаж на абордаж. Нас не догонишь, не остановишь. Только вперед, только вперед, только вперед на сундук мертвеца. Только вперед, только вперед и до конца. Чувства с тобою живем. Пусть пугает грозный ветер, начинается гроза. Несмотря на все запреты, поднимаем паруса. Кто ведет нас прямо к цели, ты, конечно, понимаешь. Ты его точно знаешь. Я капитан Джек Воробей. Смекаешь? Где он?
О. Первый монеточек. Ну пока. Чего? 20 копеек 1952 года. Да? Что, блин, не фокусируется у меня камера почему-то. Ну что, помоется. Вот получше бы. Она еще и в этом, в краске. Так вот. Лежала красиво. Может быть. Потому что на одну бочину натекло. Ладно, продолжаем. Краска-то отмоется. Ой. Где-то она тут. Не знаю. Где-то. А, вон она. Советы. Ну, давай уж найди. 2 копейки 63-го года. Фигня у тебя тут. Ну что, у нас что ли так звенело? Да быть не может. Ищи-ка давай. Ой. Что дальше продолжаем? Пропустил монетку. $15 копеек. Щитовик. А вот год-то я вам не скажу. Какой. Замыленные. Да? Все, копаемся. Шурфим. Ладно, продолжим дальше. Еще одна монетка. 20. Опять двадцатик. 5 квадратик? Не, Ничего. не, щитовик. Какой год? А, 32-й. Щитовичок. Ладно. Золото. Трындец. Я нашел золото. 3 копейки. Горелая, конечно. Непонятно. 3 копейки. Да, 3 копейки. Угу. 20. Нет, 55-й. 55-й вроде. Сейчас оттерем. Тридцать пятый год. Какой? 35-й. 5-й. С собой не взяла. А то вы тут горшок выкопали. В следующий раз бери мед. Я даже знаю, кто. Ну что, ребят, следующая монетка, не отходя от кассы. 20. Да, 32-й год. Неплохенький. У нас охранник молчит сейчас что-то опять. Охранник в печать. Меда нету у охранника. Мёда нету.
Ладно, Сейчас, продолжаем. подождите, у меня это... Кого была двадцатка-то? 32. Щитовичок? Еще одна монетка выскочила. 15 копеек, рамочник. 52 год. Чуть-чуть Бор не угадал, 53-е. А? Третий. 53. Вру. Не, ну нормально, да? Смотри. Сейчас, минутку. 52-й год. 53-й год. Что мне год, а не то золото сдают. Вариант. Нормально был. 52-й. Портретник Николаевский. 53-й год. Не, ну ты видел наглый какой? Вот так Ника ругается. Не, Ну что делать? Дуракам везет. Блядь, Да ты там с гномами сговорился, сидит, блин. Ну это, ребята, я просто с гномами разговариваю и прошу у них. Ладно, продолжаю. Еще одна находочка. Тоже горевший. Пятачок 52-го года. Обгорелый. Железо пошло. Вот что еще выскочит. Ладно, продолжаем дальше. Не прекращаем шурфить. Уже у нас вечер. 6 час. И опять у меня монетка выпадает. Советы. Советы. А что это у нас за монетка? Совсем не читаем. А нет, 15 копеек. 42-й год. Ой, 49-й. 49-й вроде бы. Нормально. Продолжаем. Ну что, ребята, продолжаем дальше шурфить это место. Это пригорок. Видимо, с Талкома. Трактором. Дом горел. И с утреца сегодня мне выпала монетка. Монеточка. Советы? Да, советы. Непонятно. Вся убита. Потихонечку продвигаемся. 20 копеек. 55-й год. Дома саните. Не видно. Вот, с утреца 20-ик выскочил. Продолжаем дальше шурфить это. Сейчас еще пробью эту кучку. И дальше поедем. Ну что, ребята, убрал только мусор. Ну, то, что проверил. Снял крышу. И мне еще одна монетка выскочила. Советы. 1 копейка. Да, 1 копейка. Не фокусироваться. Зараза. 61 год, 1 копейка. А, где-то пытается. Ну что, продолжаем дальше. Пертуха лежит у меня рядышком.
Ну что, ребята, копаюсь уже, грубо говоря, полчаса. И первая монетка выскочила. Да, окисли. Хорошего. Советы. Мухи одолели. Нечитаемые пока. А может быть и 3 копейки. А нет, 5. 5 копеек. Ну, нечитаемые. Ладно, продолжаем копать. Береста или мох, ребят? Да. Ну, а чё ж не серебряный? Одна копейка. Не каждый день серебро. Да, не каждый день. А не увидишь, сколько она, какого года. Вот так вот. Мох, да, мох. В мху. Значит, в углу лежала. 1899 года. 99-го. Мухи чертовые. Находочка. Маленькая. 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 Да ладно. Фига у него монета. Ядрит твоя! С портретом. С портретом полностью. 1899 4-й год. год. Тьма тьмущая. Полкопейки. Балда балдущая. Ну что, ребята, еще одна находочка. Канинка. Вот такая. Замечательно. Продолжаем. Ой, а куда я кинул-то его? Да нет, ты вот там вот на эту кучку. Монетос потеряли. Монетос потеряли. Где-то потеряли монетос. Потерял. Еще одна монетка. Да, гномы такие засранцы. Следи за ней. Пока на них не наорешь, на гномов-то они ничего не тащат. Да что ты будешь делать, не фокусироваться. 1 копейка 30-го года. Охренеть. Что-то все равно не хочет фокусироваться. Ладно, ребят, будем продолжать. Еще одна монеточка. 2 копейки.
59. Замята. Тут затертая сторона. Что, ребята, вот такая ручка медная выпала. Ой, комар. И следом за ней, ну, хоть что-то видно. Пятнарик вроде бы. Ладно, дома оттеру. Покажу вам. Продолжим.